Очень интересная новинка поступила на основе миры. Это такое дерево, смолы которого с давних времен используется при различных воспалениях ротовой полости. Мира оказывает противомикробное, вязкое и стимулирующее действие на восстановление слизистой ткани. В составе также эфирное масло мяты, известное своими антибактериальными свойствами, оказывает противовоспалительный эффект при воспалении полости рта, кашель, боль в горле. Да, вот такая вот конструкция собирается в упаковочке. И потом эта крышечка снимается и вставляется предыдущая конструкция. Крышечка с наконечника снимается и непосредственно в ротовую полость с помощью таких нажатий, 3-6 нажатий в день. В составе также бромелайн, который способен снимать отеки слизистой ротоглотки, и алтея, одобрена для лечения раздражений слизистой ротоглотки и желудка, а также при бронхите. На вкус приятный. Заказ в моем чате Telegram, активная ссылочка в профиле.